17 июня 2023 года. Вырвала лук, который пошел в стрелку. Это были посажены большие луковицы. Привезла в сад сметану, масло и творог. Сейчас буду делать джаджик. Так, 750 грамм творога. Вот сюда. Я надеюсь, что он не очень такой комковой. Творог должен быть пластичный, мягкий, а не вот такими вот кусочками. Ну, сейчас сметанки добавим, перемешаем. Так, вот сметанки добавила. Сейчас буду перемешивать, чтобы была пластичная масса. А масло сливочное я не стала убирать в холодильник, чтобы оно было помягче. Сметана вся ушла. Масло, ну, где-то 110 грамм, наверное. Пачка-то 200-граммовая. Сейчас я буду размешивать с маслом. Вторую часть масла тоже бросила. В общем, 200 грамм масла сейчас буду туда замешивать. Вот получилась такая красота. Белоснежный творог со сметаной с вкраплениями желтых кусочков масла. Творог не надо брать зернистый. У меня он слабо зернистый, но я думаю, будет вкусно. Сейчас надо измельчить зеленый лук. Получилась зеленая гора. Стрелки я не стала туда резать. И вот белую часть лука пока тоже не стала. Она из-за стрелок жестковатая. Сейчас буду перемешивать. Так, надо как-нибудь так аккуратненько перемешать, чтобы ничего не рассыпать. Вот такая вот получается масса. Сейчас я ее еще посолю. Ну вот, допустим, чайную ложку с горкой возьмем. Еще одну возьму. Ну, сейчас буду перемешивать. Надо пробовать, что получилось. Вкусно. Сейчас буду перекладывать вот в эту ложечку и увезу домой в холодильник. Поставлю. Вот получилась полная плошка. Сейчас крышечкой закроем. Все, можно убирать в холодильник. Так, следующая плошка поменьше. Сейчас туда буду остатки складывать. Так, вторую плошку заполнила. Крышечкой закрываем. Вот такое вот удовольствие получилось. Вот пусть пока стоит здесь, в саду, в холодильнике. А там лук отвезу детям и соседке. Еще есть одна вот такая вот красивая плошка. Сейчас я остатки туда скидаю. Белый лук в мешочек сложила, в холодильник уберу. А стрелки брошу в компост. Ну вот, теперь можно пить чай. Нужно ложечку взять
и намазать джемчика на хлеб. Толстый кусочек сделала. Ну вот получится такой красоту-то не показала. Вот такая красивая ложечка. Приятного аппетита!